Рита любит кружева и шляпки. Она вся будто из прошлого. Истинная леди. Мечтательная и воздушная. Изящная и нежная. Неудавшийся клоун Сергей и бывший артист Костя – давние друзья. И ни один из них никогда не подумал бы, что придется жить в любовном треугольнике. Елена Яковлева, Сергей Маковецкий и Евгений Сидихин в лирической драме Петра Тодоровского «Ретро втроем» сегодня вечером на телеканале «Самара ГИС».